Здравствуйте, дорогая церковь. Давайте начнем прославление. Все народы, дружно хлопайте, громко восклицайте Богу. Все народы, дружно хлопайте, радуйтесь Господи. Все народы, дружно хлопайте, громко восклицайте Богу. Все народы, дружно хлопайте, радуйтесь Господи. Господи, аллилуйя, аллилуйя, Господи, аллилуйя, аллилуйя, Господи, аллилуйя, аллилуйя, Господи, аллилуйя, аллилуйя. Все народы, дружно хлопайте, громко восклицайте Богу. Все народы, дружно хлопайте, радуйтесь Господи. Господи, аллилуйя, аллилуйя, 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 Господи, аллилуйя, аллилуйя. В моей жизни только Господа буду любить, как свое дитя возлюбил меня. В моей жизни много трудностей будет, хотя вместе с Господом победить я смогу. Рука Божья мне поддержка, сила, чтобы побеждать. За собой веди меня Ты, и по слову Твоему, о Господь, за собой меня веди, чтобы смог пройти я по крестному пути. О Господь, за собой меня веди, Божий образ увидишь, чтоб смогли в моей жизни. В моей жизни только Господа буду любить, как свое дитя возлюбил меня. В моей жизни много трудностей будет, хотя вместе с Господом победить я смогу. Рука Божья мне поддержка, сила, чтобы побеждать. За собой веди меня Ты, и по слову Твоему, Господь, о Господь, за собой меня веди, чтобы смог пройти я по крестному пути. О Господь, за собой меня веди, Божий образ увидишь, чтоб смогли. О Господь, за собой меня веди, чтобы смог пройти я по крестному пути. О Господь, за собой меня веди,
образ, видишь, чтоб смогли. Божий образ, Божий образ, увидеть, чтоб смогли. Начнем богослужение с молитвы и молчания. Давайте исповедаем апостольский символ веры. Верю в Тебя, всемогущий Бог, Отец, Творитель неба и земли. Верю в Сына Единородного Твоего, Господа нашего Иисуса Христа, Святого Святым Духом и рожденного Девой Марии, пострадавшего при Понтии Пилате, распятого на кресте, умершего и погребенного, воскресшего на третий день, поднесся на небеса, где Он пребывает по правую руку всемогущего Бога, и откуда придет совершить суд над живыми и мертвыми. Верю в Святого Духа, верю в единую святую христианскую церковь, в общение верующих, прощение грехов и воскресение тела и вечную жизнь. Аминь. 696. Тем после ночи свет после тьмы, тем после сная блеск после мглы, жизнь после смерти, без после слез, пусть что дарует верный Христос. Радостся горем, мыться дождем, спор после жатвы, мир за труда, мир за борьбою, я после грез, пусть что дарует верный Христос. После скитания мир остаться, после страдания слава венца, сладость покоя после угроз, пусть что дарует верный Христос. 아멘. 하나님의 말씀은 요한계시록 21장 1절부터 6절까지의 말씀입니다. Божье Слово, Откровение, 21 глава, с 1 по 6. 자, 함께 읽겠습니다. Прочитаем вместе. 또 내가 새 하늘과 새 땅을 보니 처음 하늘과 처음 땅이 없어졌고 바다도 다시 있지 않더라. 또 내가 보니 거룩한 성 새 예루살렘이 하나님께로부터 하늘에서 내려오니 그 준비한 것이 신부가 남편을 위하여 단장한 것 같더라. 내가 들으니 보좌에서 큰 음성이 나서 이르되 보라 하나님의 장막이 사람들과 함께 있음에 하나님이 그들과 함께 계시리니 그들은 하나님의 백성이 되고 하나님이 친히 그들과 함께 계셔서 모든 눈물을 그 눈에서 닦아주시니 다시는 사망이 없고 애통하는 것이나 독하는 것이나 아픈 것이 다시 있지 아니하리니 처음 것들이 다 지나갔으므로 보좌에 앉으시니가 이르되 보라 내가 마음을 새롭게 하노라 하시고 또 이르시되 이 말은 신실하고 참되니 기록하라 하시고 또 내게 말씀하시되 이루었도다 나는 알파와 오메가요 처음과 마지막이라 내가 생명수 샘물을 목마른 자에게 값없이 주리니. 아멘. 오늘은 영원히 사는 것을 믿습니다 라고 하는 사도신경의 이 부분을 함께 나누고자 합니다. Сегодня мы будем рассматривать вечную жизнь, веру в вечную жизнь. 목요일 아침이었습니다. И это было на этой неделе, в четверг.
아침 기도의 시간에 맞춰서 교회를 왔습니다. И, как обычно, я утром пришел на заутреннее богослужение. 비록 교회에 아침 기도회는 없었지만 그래도 기도를 해야 되겠다는 생각 때문에 시간에 맞춰서 또는 조금 늦게 와서 찬송을 틀어놓고 이렇게 기도를 계속했습니다. И, конечно же, на этой неделе заутреннее богослужение было отменено, но несмотря на это, и да, как я считаю, что нужно молиться, поэтому я чуть позже обычного пришел в церковь утром на заутреннее богослужение и включил псалом и начал молиться. 그래서 목요일에도 차를 몰고 오는데 뭔가 하늘에서 뭐가 내리는데 비는 아닌 것 같았어요. И я, как обычно, да, и в четверг тоже приехал на машине, и вот посмотрел на небо, и какие-то были осадки, но я понял, что это не дождь. 그래서 교회 마당에서 와서 확인을 해보니까 진눈깨비가 내리고 있었습니다. И когда я уже приехал, да, во дворе церкви, я понял, что это был град. 그것을 보고서 이제는 가을이 아니고 이제는 겨울이구나라는 생각을 했습니다. И вот глядя на это, я уже подумал, что не осень, а пришла зима. 그런데 겨울 이런 생각을 하자마자 이 머릿속에 눈, 스낵 이게 떠오른 것입니다. И вот подумав только, да, о зиме, сразу, да, мне на ум пришло, что это снег. 한국은 이 산골짜기 외에는 눈이 많이 내리지 않습니다. И в Корее немного выпадает снега, только вот если в горных местностях, там, да, снег. 그런데 제가 어렸을 때만 하더라도 눈이 아주 자주 내렸습니다. И я вот помню с детства, да, в моем детстве, там, где мы жили, было очень много, выпадало много снега. 어떤 겨울에는 매일매일 눈이 내리기도 했습니다. И вот было, да, был такой период зимой, что снег выпадал каждый день. 제가 어렸을 때에는 참 눈이 좋았습니다. И когда я был молодым, когда я был маленьким, да, мне очень нравилось, когда падал снег. 그래서 잠자리에 들면서 내일도 눈이 많이 왔으면 좋겠다라고 생각하고 기도하면서 그렇게 자고는 했습니다. И вот перед сном, да, я всегда думал, поскорее бы завтра бы выпало много снега. И вот с такими мыслями, да, молясь, я засыпал. 그런데 어른이 되니까 눈이 내리면 운전하기 힘들겠다. 이 짜증이 나는 거예요. Но, а когда вот я повзрослел, когда, например, ты за рулем и выпадает снег, тебя это раздражает. 그러니까 그 눈이 내리면 그 경치가 아름답겠다. 이거보다는 당장에 내 불편함이 생각이 나는 것입니다. И когда выпадает снег, ты, человек, получается, взрослый, да, он не наслаждается вот именно красивыми зимними пейзажами, а наоборот, снег приносит какой-то дискомфорт. 군대에서는 이 눈을 가리켜서 하늘에서 내리는 쓰레기 이렇게 이야기를 했습니다. И в армии говорили, когда вот выпадает снег, что это как мусор с неба выпадает. 예, 눈이 내리면 그 눈을 치워야 된다는 이런 생각 때문에 눈을 쓰레기 취급을 한 것입니다. А почему? Потому что когда снег выпадает, нужно было в армии, да, этот снег убирать, и поэтому, да, и называли это мусор с неба. 그런데 살린에 와서는 눈이 내리면 한숨부터 납니다. И вот на Сахалине, да, вот выпадает снег, ты уже вздыхаешь от этого. 그래서 트랙터를 불러야 되나, 언제 불러야 되나, 트랙터를 부르면 비싸냐 안 비싸냐 이 생각부터 드는 겁니다. И ты начинаешь думать, да, вот выпал снег, нужно ли вызывать трактор, заказывать трактор, или когда, да, его нужно будет заказывать, и сколько это будет стоить. 근데 이런 생각의 변화가 곧 이제 나이가 들었다. 이걸 반증하는 것입니다. Но и это как бы, да, мышление говорит о том, что ты уже взрослеешь, то есть становишься старше. 나이가 들수록 사람은 어떤 아름다움 그것으로 보는 게 아니고 그것이 나에게 유익을 주느냐 손해가 주느냐 이것으로 판단을 한다는 것입니다. То есть, становясь взрослым, ты уже не воспринимаешь красоту, а судишь, насколько это выгодно мне или нет. 그러니까 손익계산서가 내 삶의 기준이 돼버리는 То есть, 것입니다. получается, стандартом твоей жизни является прибыль и убытки, ты подсчитываешь. 그런데 자기가 나이가 들었는가 아니냐 이것을 나누는 기준이 또 하나 있습니다. Но есть еще один критерий, который позволяет тебе определить, ты становишься взрослее, да, или старше, либо нет. 아유 참 젊어 보이네요. 어려 보이네요. 이 말을 듣고서 기분이 좋으면 벌써 나이가 든 것입니다. И когда вот ты слышишь, как вы молодо выглядите, как вы хорошо выглядите, если это вам нравится, то как раз это и признак того, что вы стареете. 어리고 젊을 때에는 내가 빨리 나이가 들고
빨리 어른이 되었으면 좋겠다. 이런 생각들을 합니다. Когда ты маленький, да, в детстве, тебе наоборот хочется поскорее вырасти, поскорее стать взрослым. 그런데 40이 넘고 50이 넘고 그리고 60이 넘으면 어려 보인다. 이 말을 들으면요, 기분이 참 좋아요. А когда тебе 40, 50 или даже 60 лет, и слышишь, когда говорят тебе, ой, как вы молодо выглядите, то очень приятно на душе. 특별히 60이 넘었는데, 한 50살 정도 됐습니까? 라는 그 말을 들으면 그날은 하루 종일 기분이 좋은 거예요. А если, например, да, тебе 60 лет, и кто-то сказал, а вам 50? Да, от этого становится на душе очень как хорошо, и такой человек, он счастлив. 그래서 한국에서는 그런 말을 들으면 기분이 좋아가지고 오늘 밥은 내가 산다. 막 이런 말을 하기도 합니다. И даже в Корее, когда вот человек такое услышит о себе, у него настолько хорошее настроение, он даже говорит другому, давай я тебя угощу чем-нибудь сегодня. 여러분은 제가 몇 살로 보입니까? И хотела у вас спросить, а сколько вы мне дадите, насколько я выгляжу лет? 예, 오늘 밥은 제가 삽니다. И сегодня я вас угощу вкусно. 자, 우리가 의식하며 살든지 그렇지 않든 간에 여러분 시간은 지나갑니다. И мы как бы даже не осознавая, но видим, что время, оно быстротечно, оно уходит. 그리고 나이에 비례해서 시간도 그만큼 빨리 가는 것 같습니다. И вот если даже, например, сравнивать с нашим возрастом, то мне кажется, да, время, оно быстрее идет. 그래서 사람들이 하는 말이 40대가 되면 시간이 40km, 그리고 50대가 되면 50km, 60대가 되면 60km 이 정도의 속도로 빨리 간다고 합니다. И поэтому даже люди говорят, если тебе 40 лет, то, получается, время идет со скоростью 40 км в час. Если тебе 50, то 50, скорость 60, 60. 그리고 이렇게 시간이 빨리 간다라고 하는 것은 그만큼 우리 인생이 얼마 남지 않았다 이 말이 되는 것입니다. И поэтому такое течение времени может означать, что у нас не так осталось много времени, да, дальше жить. 지난 10월 1일이 한국에서는 추석이었습니다. И 1 октября в Корее был Чусок, День Благодарения. 그래서 부모님은 안 계시기 때문에 저희 형제, 저희 자매들에게 제가 전화를 다 했습니다. Но так как у меня, да, в живых нет родителей, поэтому я позвонил своим братьям и сестрам в этот день. 근데 전화하다 보니까 참 슬픈 거예요. И вот позвонив, наоборот, я, наверное, больше расстроился, мне было грустно. 왜냐하면 제일 큰 누님이 77세, 둘째 누님이 74세, 첫 번째 형님이 71세, 막 이렇게 나이가 들어버린 겁니다. Почему? Потому что моей старшей сестре 77 лет, моей второй сестре сейчас 74, а старшему брату 71 год. 젊었고 예뻤던 그분들이 자 이렇게 나이가 이렇게 들어버리고 나니까 전화를 하고 나서도 기분이 좋지가 않은 거예요. И вот, да, они были все молодые, красивые, но вот так вот прошло время, и сейчас вот настолько они постарели. Поэтому, когда я позвонил, я немножко, мне было как бы грустно, да, и расстроился. 그런데 대부분의 그 형제 자매들을 못 본 지가 벌써 5년 6개월이 넘었습니다. И вот многих, да, я где-то более 5,5 лет не видел. 그리고 가장 오래된 분은 둘째 누님은 제가 못 본 지가 벌써 20년이 됐습니다. А вот вторую, старшую сестру, я не видел более 20 лет. 무엇 하다가 이렇게 긴 시간 동안 형제, 자매도 못 보고 살았나 이런 생각이 들었습니다. И я тогда подумал, ну что же я делал, что вот именно в течение этого времени даже не мог навестить своих братьев и 그래서 сестер. 이번에 한국에 가면 이번에는 가족들을 좀 만나야 되겠다 이런 생각을 했습니다. И я подумал, что в следующий раз, когда поеду в Корею, я обязательно должен посетить, я даже обязательно должен встретиться со своими родственниками. 근데 여러분, 우리 인생이 다 그렇다는 거예요. Но наша жизнь вся такая. 이렇게 빠른 인생에서 무엇이 그렇게 바쁜지 허둥지둥 살다 보니까 이렇게 시간이 다 흘러버린 것입니다. И вот ты пытаешься понять, да, почему ты в жизни так занят, да, и жизнь твоя вот так вот проходит, но и потом ты даже не осознаешь, насколько все это быстро, и ты уже постарел. 그러다가 인생이 끝나버립니다. И ты постарел, и жизнь твоя заканчивается. 모세의 말처럼 인생이 70이요. 강건하면 80일 수밖에 없습니다. И Моисей говорил, дней лет наших 70 лет, а при большей крепости 80. 그 사람 오래 살았어 라는 말을 해도 그 사람도 계산을 해보면 10년 그리고 제일 오래 길어봤자 20년 정도 더 살았습니다.
Да, и если вот так вот посмотреть, да, человек это долго прожил, но если вот так посчитать, насколько дольше, ну, может быть, на 10 лет, либо на 20 лет дольше прожил. 부자도 가난한 자도 따져보면 차이가 별로 나지 않고 비슷하게 살다가 세상을 떠나갑니다. И да, независимо, ты богат или бедный, да, практически нет разницы, умирают. 어떤 사람은 맨날 건강 그렇게 하면서 건강식품을 사는데 돈을 아끼지 않고 건강식품을 사서 먹지만 그래봤자 5년 정도 더 건강하게 살다가 그렇게 죽는 것 같아요. И многие, да, следят за своим здоровьем и, да, не жалеют деньги на хорошее питание. Но если так посмотреть, сколько они, насколько дольше живут, ну, может быть, еще там больше на 5 лет, но в конце концов все равно умирают. 아무리 노력해도 시간이 가는 것을 막을 수 없고 늙은 것을 막을 수가 없고 죽는 것을 막을 수가 없다는 것입니다. И как бы мы ни старались, да, мы не можем остановить время, чтобы нам не стареть или, да, или чтобы нам не умирать. 그런데 더 문제는 삶의 내용도 역시 의미가 없다는 것입니다. Но еще, да, тут проблема заключается в том, что человек теряет смысл жизни. 그래서 어떤 철학자, 이 쇼펜하우어라고 하는 이 철학자는 인생이라고 하는 것이 절망과 곤태 사이를 오고 간다. 이렇게 말하고 있습니다. И один философ, Шопенгауэр, он говорил так, что наша жизнь проходит в страданиях и в скуке. 무엇인가를 원하고 무엇인가를 목표로 하다가 얻지 못하면 그것 때문에 절망을 한다는 것입니다. И, например, да, ты чего-то хочешь достичь в этой жизни, ты ставишь эту цель, но не достигаешь, тогда человек, он начинает страдать. 더욱이 다른 사람은 그것을 얻었는데 나는 이루지 못할 때에 더욱더 절망을 하는 В 것입니다. особенности, если другой достиг, но ты этого не можешь, тогда ты впадаешь в большее отчаяние. 그런데 내가 원하는 것을 얻으면 행복이 찾아오는 것이 아니라 곤태로움이 찾아온다는 것입니다. Ну, а когда ты достигаешь, чего хотел, вместо счастья, наоборот, ты чувствуешь, что тебе скучно от этого. 내가 그것을 얻으면 세상 모든 것을 얻은 것처럼 행복할 줄 알았는데 얻고 나니까 곤태로움이 실망이 나에게 찾아오더라는 거예요. И кажется, если я это приобрету, то будет такое чувство, что я приобрел весь мир. Но когда ты этого достигаешь, ты понимаешь, что нет этого счастья, и ты больше разочаровываешься в этом. 여러분 결혼하지 않은 분들에게는 미안하지만 여러분 결혼한 사람들은 다 아실 겁니다. 내가 결혼하기 전에는 결혼하면 아름다운 세상이 펼쳐질 것이다. 다른 세상이 펼쳐질 것이다. 이런 생각을 합니다. И, конечно, я извиняюсь, кто не состоит в браке, но да, кто в браке, наверное, поймут, что перед вступлением в брак ты считаешь, что после брака у тебя будет совершенно другая идеальная жизнь. 근데 막상 결혼하면 별것 없습니다. Но, а когда ты вступаешь в брак, ты понимаешь, что да, ничего у тебя не поменялось. 그래서 어떤 사람들은 자기가 꿈꾸는 결혼하고 다르다는 생각 때문에 행복하지 못하고 불만을 가진 채 결혼 생활을 하는 사람들도 많습니다. И поэтому много людей, которые, например, да, считали, что в браке будет, что брак это будет совершенно, в браке будет совершенно другая жизнь. И когда они вступают в брак, они разочаровываются и живут несчастливо. 좋은 차, 좋은 집, 많은 돈을 목표로 해서 하는 것도 똑같습니다. И то же самое, если, да, например, цель приобрести хорошую машину или дом. 몇 개월만 타고 몇 개월만 살면 그 차가 좋은지 그 집이 좋은지 모릅니다. И вот ты приобрел все это хорошее, но проходит время, и ты забываешь, ну и говоришь себе, а что же такого хорошего в этой новой машине или новый дом? 권력을 얻고 많은 인기를 얻은 그 연예인들 가운데 왜 많은 사람들이 마약이나 술이나 성에 그 중독에 빠지는 경우가 많겠습니까? И тогда почему вот знаменитости, когда они достигают власти, достигают своей популярности, так почему же они попадают в зависимость, да, от наркотиков или алкоголя? 그것을 얻기 전에는 그것만 얻으면 천국과 같은 삶을 살 것이다 생각했지만 막상 얻고 나니까 아무것도 아닌 것을 깨닫게 되는 거예요. Почему? Потому что они считают, что если мы этого достигнем, тогда я буду жить как в раю. Но достигнув этого, они понимают, что это ничто. 그래서 우리 인생은 이렇게 절망과 곤태 사이를 왔다 갔다 한다는 И 것입니다. поэтому мы можем сказать, что наша жизнь, да, и происходит то страдание, то скука. 그래서 전도서에서 헛되고 헛되니 모든 것이 헛되도다라고 했는데 우리 인생이 딱
그 말씀과 맞다는 И 거예요. поэтому в книге Екклесиаста и говорится, да, суета, сует, все суета. И на самом деле это очень хорошо характеризует нашу жизнь. 그래서 많은 철학자들이나 많은 종교들은 이런 인간의 한계를 극복하고자 많은 노력을 했습니다. И поэтому многие философы, да, или, либо философия, да, и религия пытались как-то преодолеть вот эти вот человеческие страдания. 예를 들어서 불교의 경우에는 자기 자신을 잊어버리는 것이 목표입니다. И, например, в буддизме, да, цель забыть самого себя, забыть себя. 그것을 열반이라고 하는 것이죠. Это как нирвана. 여러분, 고통의 원인은 욕심이고 그 욕심을 가진 내가 있기 때문에 내가 나를 잊어버리게 될 때 그때 행복할 수 있다는 И 것입니다. поэтому они утверждают, что причина всех страданий – это жадность. И я, да, человек, да, я испытываю такие чувства, поэтому я должен забыть себя. Забыв себя, я приобретаю это счастье. 또 어떤 종교에서는 죽지 않고 늙지 않는 그 나라를 꿈꾸기도 했습니다. А в какой-то, да, какая-то религия, наоборот, мечтает о стране, где ты не умираешь и где ты не стареешь. 중국의 그 진나라의 그 황제 같은 경우는 병들지 않고 늙지 않는 그런 어떤 그 풀을 구하기 위해서 전 세계에 사람을 보내기도 했습니다. И, например, даже император китайской династии Ци, он посылал людей, которые бы смогли найти растения, предотвращающие от старости либо от смерти. 그러나 그 어떤 종교도 그 어떤 학문도 인간을 영원히 살게 만들거나 진정한 행복으로 인도하지를 못한 것입니다. Но никакая религия, да, или никакая наука, она не смогла привести к этому. 그런데 우리가 가지고 있는 이 사도신경의 맨 마지막에서 영원히 사는 것을 믿습니다 라고 우리는 고백을 합니다. Но в самом конце апостольского символа веры мы признаемся веру в вечную жизнь. 사람들이 그토록 갈구하고 찾았던 그 영원한 삶을 이 사도신경을 통해서 우리는 고백을 하고 있다는 И 것입니다. вот так долго искали, да, бессмертие люди, и именно об этом и говорится, признается в апостольском символе веры, веру и вечную жизнь. 그리고 이 사도신경의 출처인 성경에서는 끊임없이 영원한 삶에 대해서 말씀을 하고 있습니다. И вот о чем говорит апостольский символ веры, это тоже, да, написано в Библии, и об этом постоянно, да, и говорится о вечной жизни Библии. 예수님도 나는 부활이요 생명이니 물은 나를 믿는 자는 영원히 살겠고 무릇 살아서 나를 믿는 자는 영원히 죽지 아니하리라 이렇게 말씀을 하셨습니다. И Иисус Христос говорил: «Я есть воскресение и жизнь, и верующий в Меня, если и умрет, оживет, и всякий живущий и верующий в Меня не умрет вовек». 뿐만 아니라 예수님 자신도 이 말씀처럼 죽음을 이기시고 부활하셨습니다. И Иисус Христос, да, Он победил смерть и воскрес. 더욱 중요한 것은 예수님은 단지 부활하신 것뿐만 아니라 완전히 다른 존재로 부활하셨다는 것입니다. И самое важное, Иисус Христос не просто, да, воскрес, Он воскрес совершенно, да, новым, совершенно другим существом. 여러분, 부활하신 예수님이 어느 날 제자들에게 갑자기 И 나타나셨습니다. воскресший Иисус Христос внезапно появился перед учениками. 문은 이렇게 닫혀져 있는데 예수님은 갑자기 나타나시고 갑자기 사라져 버리시는 И 겁니다. была дверь закрыта. Иисус Христос, Он внезапно появился и внезапно исчез. 이것은 예수님이 지금 우리의 몸과는 완전히 다른 그 몸으로 부활하셨다는 것을 보여주고 있습니다. И как раз это показывает, что Иисус воскрес в теле, отличным от нашего тела. 우리는 그 몸이 구체적으로 어떤 것인지 알지를 못합니다. И, конечно же, мы не можем, да, понять, что это за тело, да, какое это совершенное тело. 그러나 분명한 것은 늙고 병들고 죽는 것과는 완전히 다른 그런 차원의 몸으로 부활하셨다라고 하는 Но 것입니다. самое важное, да, что Иисус Христос воскрес в новом теле, и это тело отличается от нашего несовершенного тела, то есть оно не стареет, не умирает. 오늘 우리가 요한계시록 21장을 읽었습니다. И мы с вами сегодня прочитали Откровение 21 главу. 요한계시록 21장에서는 장차 이루어질 그 하나님의 나라를 우리에게 보여주고 있습니다. И как раз здесь, в 21 главе, говорится о грядущем Царстве Небесном. 마치 그림을 보여주는 것처럼 누구나 쉽게 상상할 수 있게 그 하나님의 나라를 보여주고 있습니다. И как раз здесь показывается, словно кто-то показывает картину, и здесь рассказывается о грядущем Царстве Небесном. 1절 말씀을 보니까 새 하늘과 새 땅이 나옵니다. И если посмотреть первый стих, тут написано и говорится о новом небе и новой земле. 그런데 처음 하늘과 처음 땅은 그리고 처음 바다는
없어져 버렸습니다. И здесь, получается, прежнее небо и прежняя земля миновали. 그러니까 불완전한 지금의 이 창조 세계는 완전히 다 사라져 버렸다는 И то 것입니다. есть, получается, вот именно этот несовершенный, да, мир, это как бы исчез. 그리고 2절 말씀을 보니까 거룩한 성 새 예루살렘이 그 하나님께로부터 하늘로부터 내려왔다 이렇게 말하고 있어요. И дальше во втором стихе написано: «Святой город Иерусалим, новый, сходящий от Бога с неба». 여러분 우리는 새 하늘과 새 땅이 어떤 물질로 만들어졌는지 우리는 알지를 И, 못합니다. конечно же, мы не знаем, да, как, из чего вот создано новое небо и новая земля. 근데 중요한 것은 분명한 하나는 완전하다라는 것입니다. Но самое, да, точное, что это совершенное. 여러분 지금 우리가 보고 있는 이 하늘과 이 땅은 불완전합니다. 완전하지 않습니다. И вот сейчас в мире, который мы видим, да, небо и землю, несовершенно. 그래서 로마서 8장 22절 말씀에 보면 피조물이 다 이제까지 함께 탄식하며 함께 고통을 겪고 있는 것을 우리가 아느니라 라고 말씀하고 Поэтому 있습니다. к Римлянам 8 главе 22 стихе: «Ибо знаем, что вся тварь совокупно стенает и мучится до ныне». 그러니까 우리가 보고 있는 이 창조 세계가 자기의 이 불완전함 때문에 고통을 겪고 있고 그래서 완전한 새 하늘, 완전한 새 땅이 빨리 이루어지기를 지금의 이 창조 세계가 소망하고 있다는 И 것입니다. то есть сейчас, получается, это, да, мир, который мы видим, да, из-за нашего несовершенства, мы, да, страдаем в этом мире, и поэтому надеемся на новую землю и на новое небо. 3절 말씀에서는 하나님이 사람과 함께하는 것에 대해서 말씀하고 И 있습니다. в 3 стихе, если посмотреть, что Бог говорит, что Он будет вместе с людьми, с человеком. 이전에는 하나님이 사람과 함께할 수 없었습니다. До этого Бог не мог быть с человеком. 왜냐하면 하나님은 완전하고 거룩하지만 인간은 불완전하고 거룩하지 못했기 때문입니다. Потому что Бог, Он святой и совершенен, а человек, он не святой и не совершенен. 그런데 새하늘과 새 땅이 이루어질 때에 인간도 역시 완전히 새로운 존재가 된다는 И 거예요. когда совершится новое небо и новая земля, и тогда и человек, он станет совершенно новым. 완전하고 거룩하신 하나님처럼 완전한 거룩한 그런 인간이 그런 존재가 된다는 거예요. Тогда человек станет как Бог, который, да, совершенен и свят. 근데 다시 말하지만 우리는 그것을 완전히 이해할 수 없습니다. И еще раз, да, я хочу сказать, что нам этого, да, не понять, нам это тяжело понять. 그렇지만 완전한 존재가 되는 이것만큼은 분명하다는 Но это 것입니다. точно, что станет, да, совершенным существом. 자, 4절에는 이렇게 완전하는 것에 따른 결과가 나와 있습니다. И в 4 стихе мы видим результат совершенства. 4절 말씀을 보면 눈물, 사망, 애통함, 아픔이 다시는 있지 않다라고 말하고 И в 있습니다. 4 стихе говорится, что не будет ни плача, ни смерти, ни вопля, ни болезни. 그러니까 인간의 불완전함으로 인해서 겪는 그것들이 더 이상 없다는 거예요. То есть все, да, из-за чего человек был несовершенен, да, из-за чего он страдал, все этого не будет. 우리가 지난주에 우리가 다시 사는 것을 믿습니다. 이걸 나누었습니다. И в прошлое воскресенье мы с вами рассматривали, да, веру в воскресение тела. 그 말씀 중에서 이별 중에서 가장 슬픈 이별은 죽음이라고 했습니다. И мы говорили, что самое печальное – это расставание из-за смерти. 우리 인간의 대부분의 고통은 바로 이 육신의 죽음과 관련되어 있다는 И в 거예요. основном страдание человека связано с физической смертью. 그런데 부활한 우리의 몸은 완전하기 때문에 더 이상 죽음과 또 죽음의 그림자와는 아무 상관이 없다는 Но 것입니다. воскресшее, да, наше тело, оно совершенно, и тогда поэтому и не будет, да, никакой тени даже смерти. 그래서 우리는 이 영원한 삶, 이 영원한 삶에 대해서 새로운 이해를 가질 수 있습니다. И тогда мы вот можем понять, да, что же такое вечная жизнь. 그 영원한 생명은, 삶은 여러분 영원토록 사는 것입니다. И вечная жизнь, то есть это жить, да, всегда вечно. 어떤 사람은 야 우리가 죽지 않고 영원히 살면 심심하지 않을까 이렇게 말을 합니다. И кто-то говорит, но если мы будем жить вечно, тогда не будет ли нам скучно? 여러분 그때는요 결혼도 없고요 자녀를 낳는 것도 없고요 이 땅에서 노동도 없고요 먹는 것도 없습니다. И именно в тот момент тогда не будет, да, ни брака, не будет ни детей, да, и не будет никакой работы, 먹는 것도 없다는 거예요. и не будет еды. 그러니까 너무 심심하지 않을까 이렇게 말을 하는 И 것입니다. поэтому люди говорят, а тогда не будет ли скучно от этого? 마치 나이가 들어서 아무 할 일이 없고 그래서 몸이 아프면 그 요양원에 있을 때 느끼는
그런 어떤 그 외로움, 이걸 상상하는 것입니다. И то же самое, например, да, представляет, когда ты будешь старым, да, тебе нечего будет делать, и состаришься тебе, да, в дом престарелых отправляют. 그러나 영생은 단지 영원히 사는 것만을 의미하는 것이 아니라는 거예요. Поэтому вечная жизнь, это не только означает, да, жить вечно. 영원히 살되 완전히 새로운 존재로 산다는 것입니다. То есть ты, получается, живешь вечно, у тебя новая жизнь, вечная жизнь, и ты живешь как новым существом. 지금 우리로서는 상상할 수 없는 완전한 다른 존재로 살아간다는 거예요. И то есть, получается, ты даже сам себе не можешь это представить, но живешь ты совершенно по-другому, как новое творение, как новое существо. 하나님 나라에서 영원히 사는 것을 심심할 것으로 생각하는 것은 마치 하나님 나라도 지금의 세상 나라와 비슷할 것이다. 이런 생각 때문에 그런 말을 하는 것입니다. Причина, вот, по которой, да, люди говорят и думают о вечной жизни, Царстве Божьем, как жить, что там будет очень скучно, заключается в том, что мы думаем, что небеса, Царство Небесное, подобно миру нашему. 여러분 한번 하나님에 대해서 생각해 보십시오. И, например, подумайте о Боге. 하나님은 영원하신 분이십니다. И Бог, Он вечный. 그래서 오늘 6절 말씀에 보면 나는 알파요 오메가라고 이야기를 하십니다. И поэтому Он сегодня говорит в 6 стихе, «Я есть Альфа и Омега». 그러니까 처음과 마지막이라 이렇게 말하고 И 있어요. Он говорит, «Я начало и конец». 그러니까 이것은 우리 인간이 가지고 있는 시간 개념으로는 이 측정이 불가능한 그런 시간 개념입니다. То есть это понятие времени, которое не может быть измерено нашим человеческим представлением о времени. 그러니까 하나님에게는 시작 지점도 없고 종착 지점도 없는 거예요. И то есть получается, у Бога нет ни отправной и нет ни конечной точки. 우리는 그런 시간적 개념을 이해할 수가 И мы 없습니다. вот это, да, вот это вот время, временную концепцию не можем понять. 자, 그런데 그 영원하신 하나님이 나 너무 심심해. 차라리 없어지는 것이 낫겠어. 이렇게 생각하셨을까요? И тогда Бог говорит, на самом деле думает, мне скучно, лучше бы ничего этого не было. 그것은 불완전한 인간에게나 해당되는 것이지 완전하신 하나님에게는 그것을 느끼실 필요가 없습니다. Но это относится к несовершенному человеку, но это никак не относится к нашему Богу, который вечный и который, да, Он переполнен. 하나님에게는 매일매일 모든 순간이 새롭고 충만한 것으로 가득 차게 되는 것입니다. Потому что, да, каждый день и каждый миг он переполнен благодаря Богу. 하나님이 머무시는 계신 그곳에는 모든 것이 매 순간 새로운 창조가 이루어지는 거예요. И там, где пребывает Бог, становится новым творением все. 그런데 우리가 그 하나님을 닮게 된다는 것입니다. И мы будем, и говорится, что мы будем походить на Бога. 그런데 그러니 그 나라에는 오로지 기쁨과 행복으로 가득한 바로 그런 나라가 된다는 거예요. И именно в такой стране, да, это такая станет страна, где одна радость и счастье. 심심함, 곤태 이런 것은 상상할 수 없는 나라라는 것입니다. И именно, да, и там не будет никакой скуки. 우리는 하나님처럼 그 하나님의 충만함 속에서 충만하게 살아가는 삶이 되는 거예요. И тогда наша будет жизнь подобная Богу, да, и мы будем в полноте Божьей жить. 우리는 바로 이것을 믿는 것입니다. И именно мы в это верим. 그런데 우리는 여기서 한 가지를 물어야 됩니다. И здесь мы должны тогда задать вопрос. 우리는 이제까지 사도신경의 내용을 하나하나 다 다루어 왔습니다. И вот до сегодняшнего дня мы рассматривали, изучали апостольский символ веры. 우리는 첫 번째 시간에 나는 믿습니다. 이걸 나누었습니다. И в самом начале мы говорили, да, начинали, верую с этого. 그러니까 뒤에 나오는 모든 내용들을 나는 믿는다라고 고백하고 시작한 것입니다. А после этого раскрывается, да, во что мы верим. 우리가 단지 이 사도신경의 내용을 지식적으로 아는 것이 아니라 우리가 믿는다. 그 믿음의 고백의 내용이라는 거예요. И апостольский символ веры — это не просто, да, мы принимаем знаниями, а это исповедание нашей веры, мы в это веруем. 그런데 그 믿음의 내용 가운데 영원히 사는 것을 믿습니다. 이것이 마지막 내용으로 나와 있습니다. И в конце, да, говорится, да, мы веруем во что? В вечную жизнь. 왜 마지막에 이 내용이 나오는 것일까요? Почему именно в конце, да, говорится об этом? 또 물론 성경의 내용상 또 믿음의 순서상 마지막이니까 네 그렇게 나왔다. 마지막에 나왔다 생각할 수 있습니다. Да, мы можем думать, что это, да, последнее по содержанию Библии, по содержанию веры, поэтому так. 그러나 여러분 마지막에 나온 또 하나의 이유는 바로 우리의 삶 때문에 그렇습니다. Но почему это в конце? Другая причина. Это связано с нашей жизнью. 그러니까 우리가 정말로 영원히 산다. 하나님처럼 완전하게 산다는 것을 믿는다고 한다면 도대체 우리는 어떻게 살아야 되는가?
이걸 우리에게 지금 묻고 있는 것입니다. И на самом деле, если мы верим в вечную жизнь и в новую жизнь, тогда спрашивается у нас, как мы должны жить. 영원한 그 생명의 삶이 우리를 기다리고 있으니 그렇다면 이 세상에서 어떤 삶을 살아가야 할지를 결정하라는 거예요. И если мы верим, и если мы ждем жизнь вечную, тогда мы должны принять решение, как мы должны жить в этом мире. 정말로 이걸 믿는다고 한다면 삶이 달라질 수밖에 없다는 И 것입니다. если мы в это верим, тогда, да, несомненно, наша жизнь должна меняться. 여러분 고린도전서 15장 32절과 33절 말씀에 보면 영원한 삶을 믿지 않는 자들의 삶이 나와 있습니다. И в Коринфянам, в первом послании Коринфянам, в 15 главе, в 32-33 говорится, да, описывают и говорят о тех, кто не верит в вечную жизнь. 거기서 죽은 자가 다시 살아나지 못한다면 내일 죽을 테니까 먹고 마시자 하리라 이렇게 말하고 И 있습니다. там написано, да, если мертвые не воскресают, да, станем есть и пить, ибо завтра умрем. 그러니까 이 세상에서 그냥 즐기고 사는 것 이것이 영생을 믿지 못하는 자의 삶의 모습이라는 То 거예요. есть это образ людей, которые не верят в вечную жизнь, и поэтому они наслаждаются этим мирским миром. 그냥 돈 벌어서 집 사고 차 사고 휴가 때면 좋은 곳에 가서 여행하고 이것이 절대적인 삶의 기준인 것처럼 살아가게 된다는 И 것입니다. то есть для них, да, абсолютная счастливая жизнь это что? Покупать хорошую машину, да, и покупать, например, хорошую квартиру и отправляться в отпуск. 하지만 영생을 믿고 그것을 준비하는 사람이라고 한다면 그렇다면 다른 삶을 살게 된다는 거예요. Но если мы верим в вечную жизнь, и если мы надеемся на вечную жизнь, тогда мы должны по-другому жить, мы должны жизнь свою готовить. 영원하신 하나님과 영원한 삶을 기대하면서 그 하나님 기뻐하시는 삶을 살아간다는 것입니다. И мы должны надеяться на нашего вечного Бога, на нашу вечную жизнь, и мы должны жить жизнью, угодной Богу. 요한계시록 21장 그 7절 말씀에 보면 이기는 자는 이것들을 상속받으리로다 이렇게 말씀하고 있습니다. И в Откровении, в 21 главе, 7 стихе написано, побеждающий наследует все. 여러분 여기서 이기는 자가 누굽니까? И здесь вот побеждающий кто? 여러분 요한계시록을 쭉 읽어보면 이 사람이 누군지 알 수 있습니다. И если мы прочитаем Откровение, тогда мы можем понять, кто этот побеждающий. 적당하게 교회 다니고 세상의 삶을 목표로 하는 그 사람들을 의미하지 않습니다. И здесь не говорится о людях, которые, да, ходят в церковь, но цель их жизни — этот мир. 어떤 상황에서도 믿음을 생각하고 성령의 도우심을 통해서 세상 유혹을 이기면서 하나님께 충성하는 사람들을 의미하고 있는 거예요. И здесь говорится, подразумевается о верном человеке, который в любой ситуации думает только о вере, который верит в Бога, и в любой ситуации он пытается преодолеть искушение с помощью Святого Духа. 세상 사람들과는 다른 삶을 사는 사람들을 의미하는 것입니다. И то есть это получается человек, который считает, что он должен жить жизнью, да, отличительной от мирских. 그래서 요한계시록 19장 8절 말씀에 보면 이런 사람을 가리켜서 깨끗한 옷을 입은 사람들이다 이렇게 말하고 있습니다. Поэтому о таких людях как раз, да, Откровение 19:8 говорится, это люди, которые одели, да, праведные одежды, чистые одежды. 그러니까 말로만 주여 주여 하는 것이 아니라 열매 맺는 사람, 그 사람들을 의미하고 있다는 То есть 것입니다. означает, да, и подразумевает не людей, которые, да, словами только говорят «Господь, Господь», а на самом деле человек, который через свою жизнь приносит плоды. 그러니까 이런 사람들만이 하나님 나라에서 영원하신 하나님과 영원한 생명을 기쁨 속에서 살아가게 된다는 것입니다. Именно такие люди, да, верующие в это, они будут, да, наслаждаться и будут жить, и они получат вечную жизнь и будут вместе жить с вечным Богом. 여러분, 악인도 부활하고 의인도 부활합니다. И нечестивые и праведные воскреснут. 악인들도 영원히 살고 의인들도 영원히 삽니다. И нечестивые будут, да, вечная жизнь, и праведники будут вечная жизнь. 그러나 악인은 영원한 고통의 장소에서 영원히 삽니다. Но нечестивые, да, будут жить в вечном учении. 그러나 오직 의인만이 영원하신 하나님의 백성이 되어서 영원한 복을 누리면서 영원히 살게 되어 있는 것입니다. Но только лишь праведные, да, они станут народом Божьим вечного Бога и будут жить именно в блаженстве с Богом. 저는 제가 아는 한계 안에서
사도신경의 모든 말씀을 전했습니다. И я передал, да, в пределах своих знаний апостольский символ веры. 이 설교들을 통해서 우리의 믿음이 무엇이고 그 믿음에 따른 삶이 무엇인가를 여러분들에게 전했습니다. И через апостольский символ веры, да, я через проповедь передал, что же такое вера и какая жизнь будет, если мы если в своей жизни идем по вере. 그러나 여러분, 저는 전할 수는 있지만 여러분들이 그렇게 살게 만들 수는 없습니다. Конечно же, я могу лишь только передать слово, но не могу заставить вас жить так. 그렇게 살아가느냐, 그렇게 살지 않느냐, 이것은 전적으로 여러분에게 달려 있다는 И 것입니다. это ваше решение, только вы можете решать, будете ли вы так жить, либо нет. 다만 저는 여러분들에게 말씀을 전할 책임을 가진 목사로서 사도신경과 그래서 그것에 따른 그 삶을 살기를 여러분에게 바랄 뿐입니다. Но я, как пастор, и на мне лежит ответственность, да, передать слово, и я желаю, чтобы вы жили так, как написано в апостольском символе. 특별히 코로나 상황의 이때에 여러분에게 분명히 말씀드리고 싶은 것이 있습니다. И когда вот началась эта ситуация с коронавирусом, да, я постоянно говорила, хочу сказать, 우리가 함께 모이지 못하는 그것 때문에 여러분 그 믿음이 또 그 삶이 없어지는 사람들이 있습니다. и, конечно же, да, из-за такой ситуации может поколебаться вера. 여러분 인간이기에 환경의 영향을 받을 수밖에 없습니다. И почему? Потому что мы подвержены влиянию сейчас нынешней ситуации. 그러나 여러분 하나님이 우리에게 주시는 믿음은 그런 환경을 뛰어넘는 믿음이라는 것입니다. Но именно вера, которую дает нам Бог, выходит за рамки всех обстоятельств. 성경에서 만나는 믿음의 사람들은 우리가 맞이하고 있는 이 상황과는 비교할 수 없는 그런 상황 속에서 살았습니다. Но вот Библия говорит о людях веры, но именно у них, да, были такие трудные ситуации, да, жизненные, которые нельзя сравнить с нынешней ситуацией нашей. 핍박과 또 죽음을 당했습니다. И да, они преодолели и гонение, и смерть. 그러나 그 상황 속에서도 그 사람들은 믿음을 지켰습니다. Но даже в этой трудной, тяжелой ситуации они сохранили свою веру. 그리고 그런 상황이 더 힘들면 힘들수록 그들은 더욱더 하나님의 나라와 영원한 삶을 소망했습니다. И даже наоборот, когда еще чем больше и чем тяжелее была ситуация, они больше надеялись на Царство Небесное. 여러분 사도신경에서 말하는 믿음이라고 하는 것은 바로 그 사람들이 가지고 있는 그런 믿음을 의미하고 있는 И 것입니다. как раз и вот нам апостольский символ веры говорит о такой вере. И как раз и у них была такая вера. 여러분 3, 4개월 정도 그 만나지 못하고 모이지 못하는 것 때문에 무너지는 믿음이라고 한다면 그 믿음은 처음부터 온전한 믿음이 아니었고 제대로 배운 믿음이 아니었습니다. И если же на самом деле от какой-то ситуации ослабевает наша вера, то это неправильная вера. 그렇게 해서 약해지는 교회라고 한다면 여러분 그 교회는 처음부터 강한 교회가 아니었습니다. И если из-за этого да, ослабевает церковь, то значит можно сказать, что на самом деле эта церковь и была изначально слабой. 저는 우리 성도들이 우리 유준호 산인교회가 사도신경에서 말하고 있는 그 믿음 위에 세워진 성도, 믿음 위에 세워져 있는 교회라고 믿습니다. И я верю, что наши верующие и наша Южно-Сахалинская церковь, она как раз построена на этой вере, о которой и говорится в апостольском символе веры. 여러분, 강한 바람은 오히려 배로 하여금 더 빨리 항구에 도착하도록 만들어줍니다. И именно сильный ветер быстрее, да, доставляет корабли в порт. 여러분, 우리가 정말로 사도신경과 같은 이 믿음을 가지고 있다고 한다면 오히려 이런 상황이 우리의 믿음을 더욱더 강하게 만들어준다는 것입니다. И на самом деле, если у нас такая вера, которая написана в польском символе веры, то наоборот, эта ситуация с коронавирусом сделает нашу веру сильнее. 우리가 정말로 이 사도신경의 이 믿음을 가지고 있다고 한다면 이 상황에서 더욱더 하나님의 나라와 영원한 삶을 소망할 수밖에 없다는 것입니다. И если у нас на самом деле крепкая вера, тогда у нас лишь одно стремление, это к вечной жизни и жизнь в Царстве Божьем. 저는 우리 유준호 사인교회 모든 성도들이 사도신경에 나오는 이 믿음,
이 믿음을 갖기를 축복합니다. И я благословляю всех наших святых Южно-Сахалинской церкви, чтобы у вас была такая вера, которая написана в апостольским символом веры. 그냥 예배 시작할 때 아무 생각 없이 중얼중얼거리는 그런 것이 아니라 사도신경의 이 내용이 바로 여러분의 믿음이 되기를 축복합니다. И я благословляю, чтобы у вас была на самом деле настоящая истинная крепкая вера, о которой написано в апостольском символе. 기도합시다. Давайте помолимся. 하나님 아버지, 사도신경의 이 믿음을 우리에게 주시옵소서. Господь, и дай нам такую веру, которая написана в апостольском символе веры. 어떤 상황 속에서도 흔들리지 않는 이 사도신경의 이 믿음을 우리에게 주시옵소서. Господь, в любой ситуации, при любых обстоятельствах, помоги, чтобы наша вера не колебалась. 그래서 지금의 상황들이 어렵지만 이 상황이 우리의 믿음을 결코 흔들 수 없다는 것을 저희들은 믿습니다. Господь, Небесный Отец, и сейчас ситуация тяжелая, но мы верим, что эта ситуация не будет влиять на нашу веру. 예수님 이름으로 Во 기도합니다. имя Иисуса Христа молимся. 아멘. 84. Когда Христос души на грех, жизнь стала не вам для меня, пусть скорбь придет и все успех счастьем Христе наполнена. Аллилуйя, небесный дом, страшно огонь, че нас грехом покрыла мир, люби роса, где Иисус, там небеса, не достижим, том неба был Господь во мне, Его окрыл царство свое, душе создал младенству вечному прислал. Аллилуйя, небесный дом, страшно покончен нас грехом, покрыла мир, люби роса, где Иисус, там небеса, где мне живет, здесь на земле обителе. Гора высоких на воде, счастьем небе, с Христом бесед. Аллилуйя, небесный дом, страшно покончено с грехом, покрыла мир, люби роса, где Иисус, там небеса. 교회 소식 알려드리겠습니다. Новости церкви. 다음 주일부터 예배가 지난번처럼 똑같이 1부, 2부로 그렇게 시작이 됩니다. А со следующего воскресенья, да, у нас начинается также богослужение, первая часть и вторая часть. 예, 다시 한번 꼭 기억하시고서 예배에 나와 주시기를 Поэтому 바랍니다. прошу, да, не забывайте, обязательно приходите на богослужение. 예, 그 65세 이상은 삐가스에 보면 65세 이상에 보면 권면으로 이렇게 바뀌었습니다. И если посмотреть указ губернатора, то там написано как рекомендация для тех, кому за 65. 그래서 여러분들이 선택을 하셔서 나오셔서 예배를 드려도 되고 또 집에서 이렇게 온라인으로 예배를 드리셔도 됩니다. И рекомендация, да, оставаться на самоизоляции, поэтому вам решать, да, хотите ли вы остаться дома и слушать богослужение онлайн, либо сюда приходить на богослужение. 예, 11월 15일에 임직식이 있습니다. И 15 ноября у нас назначение. 그리고 성찬식과 이 세례식이 우리가 이 봄에 이걸 하지를 못했습니다. И обряд
крещения. Обряд крещения, да, и причащения у нас мы не смогли провести, не смогли провести весной. 예, 그래서 11월 달에는 이걸 해야 되겠다 이렇게 계획을 하고 있습니다. И мы думаем, планируем это провести в ноябре. 그래서 지금 계획은 8월 둘째 주일, 그러니까 11월 8일에 11월 8일 둘째 주일에 이것을 하려고 지금 계획 중에 И 있습니다. по плану, да, мы планируем это провести 8 ноября, на второе воскресенье 예, ноября. 그래서 이 부분은 다시 한번 여러분들에게 광고를 드리도록 하겠습니다. И поэтому, да, мы еще раз будем об этом говорить. 그리고 объявлять. 아침 기도회는 화요일부터 다시 시작이 됩니다. И заутреннее богослужение начинается с вторника. 예, 그래서 다시 한번 이 광고를 보면 어제 구베르나토르가 어제 프리가스를 우가스를 이렇게 내렸는데 지난번과 같은 그 형태로 이렇게 갔습니다. И если посмотреть указ, который, да, был недавно, вчера выпущен, да, то там мы возвращаемся опять к тем же условиям, которые были до этого. 예, 그래서 꼭 기억하시고서 다시 한번 예배에 열심을 내는 여러분들 되기를 부탁을 드립니다. Поэтому прошу, да, не забывать и обязательно, да, приходить на богослужение. 기도합시다. Давайте помолимся. 이제는 우리 구주 예수 그리스도의 은혜와 Ныне благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 크신 и 사랑과 огромная любовь Бога, 성령님의 인도 보호하심이 вождение и защита Святого Духа, 영원한 삶을 믿고 소망하는 모든 성도들 위해 и над нашими святыми, которые верят и хотят вечной жизни, 그리고 우리 성도들의 가정과 직장과 사업 위에 над семьями, над работой, над делами наших святых, 이 땅 사할린과 러시아 и 위에 над землей этой Сахалином и Россией. 이제부터 영원토록 함께 계실지어다. Пребудет отныне во веки веков. 아멘. 감사합니다. Спасибо.